А сейчас я вам покажу обзор на УАЗик. Внимательно смотрим, ставим лайки. Вот этот аппарат. Вот. Идет переборка движка. Вот. Перебираем. Скоро будет первый запуск. Смотрим. Вот. А также салон. Вот салон такой вот. Вон все датчики. Внимательно смотрим. Вот. Коробка передачи. Салон кожаный. Вот. Сейчас покажу вид сзади. Вот такой вот аппарат.